Изеннер Прайзена. Всем привет! Мы продолжаем разбирать грамматику хакасского языка и учимся говорить. Сейчас мы рассмотрим одно из фундаментальных правил, которое звучит как закон сингармонизма. В хакасском языке гласные звуки имеют определенный порядок чередования. Например, если в корне слова стоят гласные так называемого твердого ряда, то и в аффиксах должны быть гласные твердого ряда. Ну, например, какие это гласные? Это А, О, У, И. Еще раз. А, О, У, И. Ну и, например, если в корне слова у вас стоит гласная твердого ряда, например, пар, иди, пар, иди, значит, аффикс тоже должен быть из класса твердых гласных. Например, парща, ча, че, два варианта. Парща, примыкаем ча, но не че. Парче некорректно. Но в случае кер, смотри, тут уже, конечно, нужно присоединить гласную мягкого ряда. Кер-ще. Теперь мы поговорим о гласных мягкого ряда. Это следующие звуки. Ü, и, е или Ü, и, е. Давайте еще раз подытожим. Гласные твердого ряда А, О, У, И. Гласные мягкого ряда Ü, и, е. И попрактикуемся. Пар, парща, но не парще. Пар в корне слова А. Это гласное твердого ряда. Парща идет. Кер, смотри, в корне слова Ü гласное мягкого ряда. Керще. А в случае ойна играй. В корне два гласных твердого ряда А. О и А. Ойна пща должно быть. Не ойна пще, а ойна пща. Ойна пща играет. Но если кёгле, пой, то в корне вы уже заметили Ü и Е. Это звуки мягкого ряда. Кёгле. Значит, присоединяем аффикс. Пчее. Кёгле пще. Итак, снова парща идет. Керще смотрит. Ойна пща играет. Кёгле пще поет. С вами Сибритон. Подписывайтесь на канал хакасского языка. Мы будем продолжать записывать видео, короткие видео о хакасском языке.